Ну что, продолжим. Вот то, что я хотел вам показать. Это работа камина в режиме или слабой, или малой тяги. Это принципиально другое удовольствие. То есть, когда камин уже прогрет, камин не дымит, потому что он саккумулировал тепло, и тяга происходит не за счет пламени, а за счет уже теплоты стенок камина, внутреннего ядра. И таким образом можно уменьшить пламя, сделать его более спокойным. Ну и в общем, это такое, это уже удовольствие. То есть сидеть у такого камина, что-нибудь себе наливать и вести спокойный, душевный, долгий разговор. Вот это вот третий режим работы камина. Мне он нравится больше всего. Надеюсь, что и вам тоже он понравился. Спасибо за внимание. Всего доброго. Увидимся. До свидания.